Первый день там боев, я в самый Лавайск не заходил, я на 39.06 был, эвакуировал раненых и погибших. А вот на следующий день, на следующий день обстановка начала осложняться. Осложняться участились обстрелы РЗСО. Практически все понимали, что корректировка ведется онлайн, нас видят, за нами наблюдают. И стал вопрос, как эвакуировать из Грабского, из Зеленого раненых, и кто будет делать это постоянно. Потому что личные составы, тот немногочисленный транспорт, который ну, транспортом военным можно назвать с большой натяжкой, Л-200, джипики, они все были заняты входом-выходом в Иловайск. И тогда ничего не оставалось делать. Поехал я, поехали со мной два журналиста, одели форму, взяли оружие в руки. Это Андрей Михеченко офицер батальона и Алексей Кущ. Колонна состояла из топливозаправщика с дизелькой, бензовоза, машины с боеприпасами и машина с продовольствием. Ехать было просто некому. Вот съездили мы в Грабское съездили на 40.02, на 40.03 было веселее. На 40.03, я сейчас в процессе, почему я на этом останавливаюсь, акцентирую в конце рассказа. Когда развезли, все сделали, там немножко минометов было, немножко то, дали нам в сопровождение одну БМФ. Немножко с боем зашли на 40.03, начали разгружаться. Первый раз я видел полковника Синьковского, который с матами, начал нас прогонять. Если вас убьют, кто нам будет помогать? Ну, такого плана, ну, как вы сюда вообще приехали и зачем вы это сделали? Ну, ответ был простой, а очередь не стояла ехать. И, собственно говоря, кому вы особо нужны, кроме как представителям батальона? Разгрузились, отдали ПКМ, сняли с машины, разгрузили боекомплект, самое главное, поехали обратно. И по пути мы просто забыли воду выгрузить на 40.02. была остановка там буквально в течение минуты. Когда мы выехали на 40.02 и увидели впереди кипящее поле, четыре полных пакета града отработали, это буквально вот эта минута, мы бы были прямо в середине овала. Вот теперь я подчеркну, почему это говорю. Когда противник видит колонну и абсолютно спокойно выкладывает 4 пакета града, и практически глаза сопровождают ее онлайн, то присутствие РЗСО в самом Иловайске уже начало навевать тревогу. Только мы тронулись и поехали по разрывам, в задницу еще прилетела пачка, пять пакетов за один раз по колонии. Кто-то думал о чем-то, я думал, что ребята были живы, а потом думаю, а сколько ж там чего. И потом мы начали вспоминать, как остановили 15 числа фуру с арбузами. Только она была сильно просевшая. Арбузы так не просаживают ни рессоры, ни амортизаторы. Верхний слой арбузов сняли, а там 72 ракеты для РЗСО «Град». А до этого неоднократно докладывали о том, что бетоновозы минимум 3-4 в день проходят через опорные пункты 40-го БТО «Кривбас» на Иловайск. Но там никто не видел строящихся высоток или каких-то торговых центров. А еще разведка и с бойцами правого сектора иногда подползала так близко, что пересчитывала на мусорниках количество упаковок от птуров. Там не было никаких 50 несчастных ополченцев. Там был хорошо укрепленный опорный пункт, гарнизон, залитый в бетон с огневыми точками. И учитывая, что с севера Иловайска к нему можно было подходить, и снабжение в полном объеме не было перерезано. Ну, такая ситуация вот была. Когда я вернулся на 39.06, слава богу, все приехали живы-здоровы, я доложил о количестве пакетов в Хамчаку, Града, пакетов Града. Вот после этого начали уже задумываться. Плюс параллельно РЗСО работала со стороны России. Может где-то спонтанно, может где-то не так точно, не так корректировались онлайн, но это было постоянно. Вот это то, что застал непосредственно я.